something inside that I need to release. Which way is right? Which way is wrong? How do I say that I need to move on? You know we are heading separate ways, and it feels like I am just too close to love you. There is nothing I can really say. I can lie no more, I can hide no more. Get you but true to myself, and it feels like I am just too close to love you. So I'll be on my way. You're giving me more than I can return, yet there's also much that you deserve. Nothing to say, nothing to do, and nothing to give. I must live without you. You know we are heading separate ways, and it feels like I am just too close to love you. There is nothing I can really say.
знаете, я для себя открыл еще одну номинацию. Это танцы под Виктора Цоя. И лучше всех, станцевал. Не, пойдем, пожалуйста, пойдем. Пойдем, может быть, стиль Фредди Меркьюри. Пойдем. Покажи, пожалуйста, как ты это делал. Это было просто шикарно. Это было великолепно. Покажи. Во, это просто великолепно. А еще головой. Ты делал еще головой. Вот это вот просто шикарно, просто отлично. Но мы... Похлопаем ему, гений! Следующая песня также Цой представили где-то в пятницу под дождь. Мы едем по Владивостоку. И мы что хотим? Мы хотим перемен. Погнали!
чекую в руке. Девчонки здесь забыли на знакомом языке. Я отходил спокойно, не прятался, не вор. Колесами печально в небо смотрит кругозор. Когда туман растаял, убрал удар. Со смены не вернулась молодая жена. Вода отравится, погаснет свет, но темный звук. Тебе я больше не вернусь, такой теперь я друг. Уходим, уходим, уходим. Наступят времена почище. Я сам знаю, кстати, моя. Владивосток 2000. Во мне жила гулявых женщин, пили в реке. Телячка рвани и кололи прямо на груди. Мне сердце остановится, не будет слышать стук. Ты свой последний танец танцевал уже без рук. Быть может, это моя через 1000 лет. Вроде как ошибочки и осколках пример. Где вылезал весь берег, не дошел до луны. Где эти выездные из кармана страны. Уходим, уходим, уходим. Наступят времена почище. Бьется родная, кстати, милая. Владивосток 2000. Уходим, уходим, уходим. Наступят времена почище. Бьется родная, кстати, милая. Владивосток 2000. Ну что, друзья, на этом наш концерт подошел к концу. Спасибо вам огромное! Ну и спасибо от всех нас. Давайте похлопаем залу. Очень добрый,